первый раз произнесен. В черном бархате советской ночи, в бархате всемирной пустоты все поют блаженных жен родные очи, все цветут бессмертные цветы. Дикой кошкой горбится столица, на мосту патруль стоит. Только злой мотор в ночи промчится и кукушкой прокричит. Мне не надо пропуска ночного, часовых я не боюсь. За блаженное, бессмысленное слово я ночи советской помолюсь. Где-то хоры сладкие Орфея и родные темные зрачки, и на грядке кресел с галереей падают дальше. Что ж, гаси, пожалуй, наши свечи в черном бархате всемирной пустоты. Все поют блаженных жен крутые плечи, а ночного солнца не заметишь ты. Чтобы даже в будущем по ленинградцам
родился самый смелый человек. Да будет сердце счастьем озаряться у каждого, кому проговорят: ты любишь так, как любят ленинградцы. Да будет мерой чести Ленинград. Да будет он любви бездонной меры и силы человеческой живой, чтоб миг сомнения, как символ веры, твердили имя верное его. Нам от него теперь не оторваться. Куда бы нас ни повела война, его величием душа полна. И мы везде и всюду. Ленинградцы. Твой булыжник пересекла, и жильцы твои, помнишь, видели, как на штурм революция шла. Ты, как улицы, сестры по городу, шла на фронт с винтовкой в руке, как они, непреклонная, гордая, на голодном сидела пайке, выполняла любые задания, не сгибалась под тяжестью их, и снаряды в груди без раненых ты встречал не хуже других. Конечно, детей не крашу, не все лучше, что бывает. Но частицы города наши разве можно, друзья, не любить? Неразряженная, не светская, но посмотришь и вспыхнет взгляд. Ленинград, седьмая советская, понимаете? Ленинград.